выбираться отсюда. Твою же мать! Кто это там шумит? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Твою же мать! Что это за шум?
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Давай, давай, быстрее. А ну, живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?